нам надо перевернуть лист и сложить его угол к углу. Пополам, да? Да. Можно и цветной сделать кораблик. Теперь вот сгинаем еще раз пополам этот прямоугольник. И разгинаем. Там, где нету разреза, там, где нет разреза, делаем как у самолетика. Загинаем углы к середине. Дальше. Вот. Загинаем вот эту вот первую часть наверх. Переворачиваем. И вторую часть тоже загинаем наверх. Эту часть, вот тут вот угол, делаем сюда и другой сюда. Вот тут закрываем, переворот. Смазываем уголки клеем. И приклеиваем их сюда. Дальше вот так вот делаем. Раз. Вот так вот получается ромбик. Все. Вот эту вот часть загинаем наверх. Уголочек к уголочку, да? Ну да. Чтобы ровненько было. Вторую часть то же самое. Загинаем. И точно так же делаем с этой частью. Вот. Раз. И у нас получается вот такой ромб. Берем эти уголки и хопа. У нас корабль вышел. Вот наш кораблик. Он плавать, наверное, не будет. Потому что он бумажный. А бумага мочится. Не тонет? Ну да, тонет. Это я. Ладно. Это лосомболт, который идет. И можете взять простой карандаш или другую любую ручку и написать, кому вы это делали. Вот. Или это вы просто так делали. Всем пока, ребята. Подождите, ребятка. Вот лосомболт мой несет самолетик.